Презентовать свой проект перед экспертами – полдела, а вот воплотить идею в жизнь куда сложнее. На этой площадке уже и состоявшиеся предприниматели, и те, кто только еще разрабатывает бизнес-планы. Студент первого курса медколледжа Павел Торопов мечтает открыть свой реабилитационный центр, поэтому и пошел за дипломом фельдшера. Это не детская мечта, говорит сыктывкарец. Так сложилась жизнь. В 2012-м он получил тяжелую травму. Я 2 месяца провел в коме, 7 месяцев как скелет. Сейчас я полноценный, здоровый молодой человек. Вот оттуда и появилась идея помогать людям. Уже 2 людям помог встать на ноги. Ремонтировать автомобили, художественно вышивать, разбирать электронное оборудование на Обилимпиксе. 11 площадок. Резьба по дереву, пожалуй, самая ювелирная. Эксперты оценивают не только качество рисунка, но и соблюдение техники безопасности и чистоту рабочего стола. Здесь нахватать штрафных баллов очень просто. В этом году еще и задачу усложнили, но только с одной целью – чтобы на финальном этапе в Москве участникам было привычнее. В этот год мы под федеральный уровень сделали в первую очередь чертеж. Также оценивание полностью подвели под московский уровень, чтобы ребятам было намного легче. Здесь в прошлом году мы делали вариант попроще, и вот я возил участника на московский 3-й чемпионат. Но ему было как непривычно, тяжеловато. Вот поэтому мы решили здесь под московский вариант сделать. Решать судьбу тех, кто представит коми в Москве, будет коллегия экспертов. 11 главных прошли обучение в Национальном центре Обилимпикс. Еще 58 свой багаж знаний пополнили в республике. Это тоже представители профессиональных образовательных организаций, работодателей и общества инвалидов. Они прошли обучение у нас в региональном центре. Чемпионат Обилимпикс – это не только большая мастерская. Здесь организовали ярмарку учебных и рабочих мест. Из первых уст люди с ограниченными возможностями могут получить информацию, от которой зависит их будущая жизнь. Вот и сыктывкарец Алексей Королев пришел просто на собеседование, а ушел с реальной работой. Получился такой неофициальный победитель чемпионата Обилимпикс. Ведь он нацелен прежде всего на то, чтобы люди с ограниченными возможностями почувствовали свою профессиональную нужность. Виктория Палкина, Северин Арпа, Павел Фетисов, Вячеслав Беспалов, телеканал Юрган, Сыктывкар.